Ну, я захотел. А вы там с Наташей баламутили. Ну, ладно. Только кашу. До 15 часов, может 18 до 21 часа. На эти палубе можно расположить музыкальный фон. Любую информацию о технологии, его курсы, по вопросам, касающимся здоровья, безопасности в период проживания на борту судна, следует обращаться к главному корпоративному администратору, уже пассажиру.
доброго сюда. Рвите отсюда, блядь, 5 не горели.